твоих сердцах. Верь и действуй, бочкар, вперед к победе, жми до конца. И тебя не сломают неудачи. Раз за разом снова в бой, и друзья твои всегда с тобой. Это лига бочкар, боли сделалась в твоих сердцах. Верь и действуй, бочкар, вперед к победе, жми до конца. Мы друзья с тобой навсегда, пусть нам трудно иногда. Давай, вставай, мча к победе. Пропавший Блювилл. Ну, смотрите. Правда удивительно? Послать меня по делу в разгар игры. Мы почти выиграли. Что, удивлены? О, что? Так, а сейчас я покажу вам волшебный ящик. Но сначала мне нужен вочкар. Да, возьмите мой, возьмите! Так, возьму твой. Лучше развернем его. Вот. А теперь волшебство. Ну-ка. Абракадабра! Чудо! Ух ты! Я не верю своим глазам! Ух ты! Колоссально! Надо же! Итак, все! Делаю так, и все становится прежним. Кто еще? Могу повторить. Кто хочет? Я! Раз ты настаиваешь, проделаем это с твоим бочкаром. Да! Ничего не бойся. Что? Не бойся, давай попробуем. Не волнуйся, это же увлекательно. Так, но вас ждет еще большее волшебство. О, абракадабра, чудо! Ух ты, класс! Ну, теперь верните мой вочкар. Так, вернись! Но как же так? Надо же! Совсем забыл, как это делается. Что? Что такое? Все, пока! Как же так? Блювилл! Где ты? Блювилл! Вор! Он украл моего Блювилла! Карта, если хочешь найти Блювилла, ступай туда. Значит, Блювилл здесь. Блювилл! Блювилл! Где ты, Блювилл? Эй, вы, воры! Верните мне Блювилла! Я не уйду, пока не вернете мне Блювилла! Верните! Верните мне Блювилла! С Блювиллом все в порядке. Можешь не волноваться. Здравствуй! Привет, я Лия. Ты знаешь, я всегда хотела с тобой познакомиться. Что? Почему со мной? Потому что я твоя давняя поклонница. В жизни ты даже лучше.
Ну, я вообще-то ничего. Да. Но я хотел узнать, где Блю Уилл? Блю Уилл в целости и сохранности. Путешествие сюда было долгим. Может, сначала поешь? Это твои любимые блюда. Угощайся. Не знаю, с чего начать. Но где же Блю Уилл? Я не буду есть, пока не увижу Блю Уилла. Ты не будешь есть? Нет, ни за что и никогда. Может, один кусочек? Да, а Блю Уилла увидишь потом. Ну, поешь. Давай. Вкусно! Еще кусок. Ой, еще. Как же вкусно! Наелся. Ну, где же Блю Уилл? Да, но сперва я тебе кое-что покажу. Что покажешь? А? А? О! О! Это Бэй! Это же легендарный вотчкар, который побеждал в лиге столько раз! Я знала, что ты узнаешь. Если хочешь, он твой. Что? Правда? Знаешь, я хотела попросить тебя об одной услуге. А какой услуге? Речь идет о Блю Уилле. Можно мне оставить его на время? Видишь ли, моя сестра просто обожает Блю Уилла. Что? Исключено! Блю Уилл мой друг! Но ведь ты мог бы подружиться и с Бэем. Но это же не Блю Уилл. Не обязательно решать сейчас. Проведи время с Бэем и подумай. Бэй потрясающий. Все будут завидовать мне. Кай! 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 Это же легендарный Бэй! О, Бэй! Здесь Бэй, неужели? Это Бэй! Вот это я не могу тягаться с ними. Кай просто с ума сойдет. Бэй, ну, давай дружить. Блю Уилл, капсулы с энергией так и лежат. Но почему? Блю Уилл, подожди немного. Ты скоро увидишь Джину. Джина! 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 Мы нигде не можем найти Джина. Надеюсь, что с ним ничего не случилось. Не надо волноваться. С ним все в порядке. Лучше бы я его не посылала. Джина! С ним что-то случилось. Что? А в чем дело? А? Моя красавица-жена рыдает. Пропал Джина, его нет со вчерашнего дня. Джина? Он пошел за вторым мастер-ключом. Все хорошо, не плачь.
беспокоиться нечем. Значит, все это время ты знал, где Джина? О-хо-хо-хо-хо-хо! Конечно, потому что мне позвонил доктор Юджин. Почему ты не сказал об этом мне? О-о! Ну, ты не спрашивала? Надо было спросить меня, и все было бы в порядке. Не пришлось бы его искать. Значит, не сказал, потому что я не спросила? Ну-ка, пойдем, поговорим немного. Давай поговорим здесь, прошу тебя! Замолчи! Ребята, спасибо за поддержку. А ты пойдешь со мной. Ну, показывай, что умеешь. Ну. Так, поднажми. Ух ты, просто здорово, колоссально. Блю Уилл? Бэй, а теперь прыжок! Блю Уилл! Не знаю, что со мной... Бэй, конечно, классный, но я не могу без Блю Уилла. Озвучено по заказу CLS Media в 2017 году. Силен соперник, но крепко верим, мы добьемся успеха. Покажи, чего стоишь ты, чужие победы ни при чем. Помни, первое место ты завоюешь своим трудом. Это лига Вотчкар, боли, стелла, стоит в сердцах.